рамках всероссийской акции «Все для победы» продолжается. Несколько минут до старта ведущие повторяют текст. Камеры настроены, гости торопятся в гримерку. 4 часа в прямом эфире на ТНВ. Телемарафон «Все для победы». Сегодня он по всей стране. 9 мая мы испытываем гордость и вспоминаем, а сейчас мы испытываем гордость и помогаем. Я рада, что состоялось такое мероприятие, что мы в нем участвуем, и что тем самым мы можем помочь нашим ребятам там, которым сейчас непросто. Почти 50 гостей телемарафона. Основная площадка в самой студии ТНВ. О празднике мужества и отваги говорит вице-премьер Лейла Фазлеева. Этот марафон – это действительно разговор о важном. Разговор о празднике. О празднике, который имеет большую глобальную историю. О празднике, который базируется на победах страны. Инициатор марафона – региональное отделение Общероссийского народного фронта в Татарстане. Ринат Фазылов сегодня рассказал о сборе гуманитарной помощи для бойцов СВО, о том, как важна не только материальная, но и моральная поддержка. Могут принести отдельное письмо, могут бережно вложить их в носки, в термобелье. Женщины перевязывают их ленточками, это очень трогательно. Представители духовенства сегодня тоже участвуют в СВО. О них и о помощи, которую оказывают верующие бойцам, рассказали муфтий Татарстана Камиль Хазрат Самигуллин и епископ Альметьевский и Бугульминский Мефодий. Помощь не всегда бывает материальной, даже хорошее слово, улыбка, как говорится, ходить, улыбка – это тоже вид садака. Вот буквально на днях у нас ребята как раз уехали в зону СВО, передали материальную помощь, поддержку. Во-первых, это поддержка, это и гуманитарная помощь со стороны Татарстанской митрополии, в которой входят 3 епархии нашей республики. Отправлено было около 100 кубов груза. Репортажи из разных районов Татарстана, прямые включения из Альметьевска, Нижнекамска, Зеленодольска. В Казани на прямую связь из порохового завода выходила династия Хисамуддиновых. Их общий трудовой стаж на заводе 1151 год. Сам завод – предприятие трудовой доблести. Прежде всего, надо сказать, что работая на этом предприятии, я испытываю огромную гордость, потому что за 200 лет это предприятие стало действительно гигантом. Гуманитарную помощь собирает и отправляет вся республика. Так, балтасинцы с начала этого года отправили на Донбасс уже 9-й гуманитарный груз. В Балтасинском районе у нас 2 группы волонтеров. Это, скажем, группа Айдара и группа Рамиля, такие называют их. Там 1000 людей. Есть старшие, есть молодые, есть ребята, школьники даже приходят после учебы, они помогают. Когда наши мужчины нашего государства российского защищают границы наши, особенно важно поддержать их семьи, поддержать самих мужчин, верить в победу и в завтрашнее лучшее будущее. Гости телемарафона и непосредственные участники СВО, добровольцы батальона «Барс» Рушат Исхаков и Дмитрий Орлов. В сборе средств для бойцов СВО смог принять участие каждый желающий и сегодня. На протяжении всего марафона зрители видели на экране QR-код, перейдя через который можно было принять участие в благотворительной помощи и перевести любую сумму. Все собранные деньги переведут мобилизованным и добровольцам от Республики Татарстан. Для нас сегодня это очень важный день. Мы горды тем, что команда ТНВ, мощная команда нашего холдинга, работает над этим проектом. 4 часа в прямом эфире в режиме нон-стоп – это сложнейший процесс и показатель профессионализма нашей команды. Эту ответственную миссию мы выполнили. 1000 зрителей смотрели нас по телевизору. Сейчас записи набирают 1000 просмотров в соцсетях. Вероника Гайнудинова, Роман Фенин, ТНВ, Казань.